Сентябрь ни на секунду не опоздает. Он наступит, как после куплета припев. Покидая этот город, давно уже мертвых зданий, чувствуй, как под вагоном земля меняет рельеф. Это приморское лето. Знала ли ты такое, когда ночью в море чувствуешь себя небесной звездой? Когда-нибудь я расскажу тебе, как победить дракона. Но этим летом ограничимся велосипедной ездой. Чувствуй, как ветер песок по ступням твоим колыхает. Этот город 9 месяцев молился до исступления, до красоты. Лето, лето уйдет, но реинкарнируется стихами, в которых каждая буква и все пространство, что не заняли буквы, ты. И прорастает моя биография в этот сильный, сильный мороз, когда глаз моих касается безбрежная каллиграфия твоих непослушных волос. Мы проросли на красной нитке метро. Жизнь бывает разбита, а бывает на от и до расколота. Цвет глаз твоих, такого цвета быть должно серебро. Цвет губ твоих, такого цвета быть должно золото. Постоянство лиц в моей палате, комнате, и за неуплату отключен весь свет. Так бесконечно холодно сейчас в моем городе, но если ты останешься, если ты останешься, то никогда не холодно, никогда не холодно, нет. Если ты останешься, город на зиму не покинет ни одна ласточка, и коллекцию осень-зима в магазинах ждет полный провал. Не потухнет ни одна звезда, не погаснет ни одна лампочка. Я каждый день смотрю на тебя, как на страну, где никогда не бывал. И день опустил свои стяги, вечер с привкусом Марка Аврелия. Женщина ушла, будто магия, в которую не верили. В тоске наклонились пальмы. Звезда, что блуждала, заблудилась, упала. Она была красива, как Лора Палмер на фотографии со школьного бала. На подушке еще наша наволочка, тишина, молчит даже старик Заратустра. И горящая в потолке лампочка так похожа на слезу, что пролила люстра. И матерью ребенка станет другая женщина. Доброго утра тебе желаю лишь мысленно. Печалью ранен на фото отмеченном от тебя на расстоянии года и выстрела. А ведь была весна, и казалось, что зелень и цвет победил окончательно. И так во все верилось. Но каждый из нас был в роли предателя, и каждый из нас был в роли одинокого горного вереска. В жизни каждого поэта есть стих, когда как будто бы накрыло волной, когда слов нет уже, а жизнь, она зачем-то идет еще. И когда такое стихотворение случится со мной, прими его на свой счет. И дворы были пусты, и мы уходили аллеями, отрезали ящерицам хвосты, а те с утра становились змеями, что блуждают нашими снами в облачный белый налив. Скажи, что было бы с нами, если бы Бог был бы справедлив. И в наших ладонях алмазы дрожи, но нас не тревожит ничто. У нас есть вид на улицу, где сутулится темное зимнее пальто. У нас есть книга Фредерико Гарсии, так пускай этот корабль не познает мель. Когда Бог создал Россию, первым делом Он создал эту метель. И
Фрукты завернуты в слепую газету. Кому интересно то, что было вчера? Дети взрослеют за одно лето. Это такая игра. На ужин у нас рыба. Не поливай ее лимонным соком. Она и так со слезой. Не стесняйся, закуривай сигареты. Небо ослепляет нас своей бирюзой. И дети взрослеют за одно лето. Нет ничего нового ни под солнцем, ни под клубным неоном. Мимо нас, девочка, пролетают такие кометы. И я шепчу тебе на футбольном стадионе о том, как больно взрослеть за одно лето. Не могу найти покоя под тенью черешни, ведь я здесь, тут, там, везде, до боли нездешней. Смотрю, как 140 полосок света проходят сквозь жалюзи. Дети взрослеют за одно лето. Прости. И лето ушло, не оставив ответа, а осень проходит параллельной прямой. Я совсем не знаю, как ты и где ты, и на каких трамваях ты ездишь домой. Я сегодня утону в охмелю и солоде. Я сегодня, возможно, сгорю дотла. Зима не должна застать меня в этом городе без твоего тепла. Приезжай, я прочту тебе новый сборник. Приезжай, не будь так капризна. Приезжай, спаси этот город-миллионник. Он уже год без тебя, город-призрак. Осень, времена года пошли. Осень, моя ревнивая подруга, улицы хмурит. Давай держаться друг друга, даже если бури сметут этот город и наутро обратят его в море. Мы не познаем истинный холод, мы не познаем ни ветер, ни горе. Давай держаться друг другу, ведь все остальное так хрупко. Жизнь, безусловно, идет по кругу. Возьми, наконец, трубку. И летний день по-осеннему хмурится и растит под собою зонты. Я так часто вижу тебя на улицах, но это всегда, всегда не ты. Я надеюсь, ты прочтешь это, мое сладкое горе, и примешь в дательном падеже. Не трать свою жизнь на города без моря, и не говори, что любишь, когда не любишь уже. И на твоих пальцах акрил, как сияет он поутру. Когда я забуду все, что любил, тогда я умру. Но это не скоро случится, еще не высекли этих стрел. Мое сердце искрится, лучится. Я столько всего полюбить успел. У меня есть весенний Арбат. У меня есть весь путь Млечный, и я, безусловно, богат. И мне кажется, я буду жить вечно. Сменятся города, адреса, номера мобил, сменят напитки, заменят посуду. Я умру, когда забуду все, что любил. Я тебя никогда не забуду.